amant qu'on dirait inventé pour elle. Quand il danse, qu'elle met son corps à jour, tel un oiseau qui éteint ses ailes pour s'envoler. Alors l'enfer va s'ouvrir sous mes pieds. Je pose mes yeux sous sa robe de gitane. À quoi me sert encore de prier Notre-Dame? Quel est celui qui lui jettera la première pierre? Celui-là ne mérite pas d'être sur terre. Oh Lucifer, oh laisse-moi, rien qu'une fois, glisser mes doigts dans les cheveux d'Esmeralda. Est-ce le diable qui s'est incarné en elle pour détourner mes yeux du Dieu éternel, qui a mis dans mon être ce désir charnel pour m'empêcher de regarder vers le ciel? Elle porte en elle le péché originel. Le désiré fait-il de moi un criminel? Celle qu'on prenait pour une fille de joie, une fille de rien, semble soudain porter la croix du genre humain. Oh Notre-Dame, laisse-moi, rien qu'une fois, pousser la porte du jardin d'Esmeralda. Mais, malgré ces grands yeux noirs qui vous encerclent, la demoiselle serait-elle encore, tu sais? Dans ses mouvements me font voir mon émerveil sous son jupon aux couleurs de l'arc-en-ciel. Ma dulcinée, laissez-moi vous être infidèle avant de vous avoir mené jusqu'à l'autel. Et l'homme qui détournerait son regard, sous peine d'être changé en statue de cèdre. En fleur de lys, je ne suis pas homme de foi. J'irai cueillir la fleur d'amour d'Esmeralda. Dépose mes yeux sous sa robe de gitane. À quoi me sert encore de prier Notre-Dame? Quel est celui qui lui jettera la première pierre? Celui-là ne mérite pas d'être sur terre. Oh Lucifer, oh laisse-moi, rien qu'une fois, glisser mes doigts dans les cheveux d'Esmeralda. D'Esmeralda. Шоу «Точь-в-точь» у нас уникальный случай, потому что участник нашей программы представил несколько образов из мюзикла «Нотр-Дам де Пари». Браво, спасибо огромное, многоуважаемые члены жюри. Вам отгадывать, пожалуйста.
Парень похож на Максима Галкина. С одной стороны. С одной С стороны. одной стороны. Максим Галкин! Спасибо. Несколько образов сразу, вот так в 3 минуты. Это здорово. Кто начнет обсуждение? Любовь Юрьевна. Я просто восхищена Максимом, потому что он не просто делает образы, он вламывается в суперсложные образы. Что Анна Герман, что Мария Каллас, что Шарль Азнавур. И вот сейчас вот это триединство феноменально. А вам как вот лучше сейчас, чтобы Максим с какой стороны стоял к вам? С любой. Максим, я считаю, что это подвиг, что ты сегодня сделал, потому что быть триединым и в образе Гару, и в образе священника, и в образе Феба – это феноменально. Это гениальная идея. Просто гениальная идея. Браво. Но это надо быть таким артистом, как Максим Галкин, чтобы это одолеть. Хотя не без минусов, там чуть грязновато было. Но это все ерунда, потому что та задача, которую поставил Максим, она максимальной сложности. И она выполнена на абсолютную 5. Спасибо. Спасибо. Михаил Сергеевич. Конечно, это очень сложная задача. Все познается в сравнении, и мог бы я так? Нет, это уж точно совершенно. Разве что как у кого-нибудь одного, и то, скорее всего, Квазимода, потому что забраться туда наверх сложно. Но это серьезная актерская задача, с которой он справился бесспорно. Кроме 5 я ничего не поставлю. Задача выполнена. 3-ступенчатая ракета достигла цели. 5, конечно. Леонид Савч. А что если сделать весь спектакль? Потому что мне было бы интересно посмотреть все. Может быть, это чего? Но почему нет? Это настолько любимое всем произведение. И сыграть его дома у Галкина в замке. В замке, в Нотр-Даме, в Галкинском. Да. Какое счастье, что есть этот проект, и что мы тебя видим каждую неделю, и ты каждый раз открываешь нам невероятные возможности свои и даришь невероятную радость. Это такое, знаешь, расширенное знакомство. Спасибо тебе большое, это великолепно. Спасибо. 5 баллов, 5 естественно. баллов. Вроде как всех все устроило. А у меня вот чувство неудовлетворенности. Почему Максим еще не спел за эту девушку? Ну, я понимаю, что она была лишена музыкального материала. Но какое это имеет значение? Максим в этом проекте уже столько всего напридумал. Мог бы и за нее спеть. Если бы спел бы за нее, тогда бы 10, а пока только 5. Спасибо огромное. Ну и суммируя все 5, Максим Галкин получает 20 баллов.